Пытаюсь уже третий день сюда, наверное, приехать. Вот. И меня, получается, каждый раз преследуют какие-то тракторы. То какие-то поливалки, то какие-то тракторы. И стоит проехать одному КАМАЗу, и все, тут все пыльно, грязно, я не знаю. Мне кажется, что меня когда-то снесут мой фотоаппарат, но я это все-таки досниму. Так что я, с вашего позволения, немножко отдохну, попью водички, посижу на стульчике, разомну спинку. Если будет силы, поеду дальше снимать. Ну, а если вы посмотрите, что хронометраж этого видео закончился, значит, на сегодня сил не хватило, и значит, это будет повод приехать еще раз. А вам я всем советую все равно съезжать на грунт. Ну или не съезжайте на грунт, как хотите. В общем, всем добра, до встречи на дорогах. Пока-пока.